среди людей чужих. Когда среди людей чужих сижу в нечаянном застолье, я так же далека от них, как на столпе высоком столпник, как черный ворон на суку, сижу и пью свою тоску. Мне скучны умные слова и тягостны слова пустые. Уплыть бы мне на острова, уйти в забытый скит в пустыне. Одна, одна, одну, одной, единожды одна и дважды, но вашей неживой водой не утолить бессмертной жажды. Воздвижение креста. За стеной крепостной облетали осенние клены, устилали холмы желтизной опаленной, отражались в реке желтых листьев паренья, обнаженных стволов опрокинутые галереи. Я пила эти горькие воды медлительной меры, жизни временной к вечной несущей смерти, что сбылось, не сбылось, с кем встречалась, прощалась, все отравлено было горчайшей печалью. Был разлит в этом сумраке смертного плена тонкий холод и запах осеннего тлена. Воздвигается крест, древо жизни, и древнего ада прилагается горечь в привечную радость. Пью тобой освященные воды, сладчайшие меры, обращенные к источнику жизни и веры. Я люблю твои руки, кресту пригвожденные руки. Я уже не боюсь нескончаемой этой разлуки. Нет зла и смерти нет. Просторна и светла душа, в ней все сгорело в огне любви. Есть синева и свет. Как птица из тенет, я вырвалась из плена. Нетленна жизнь, нет зла и смерти нет.